Добрый день еще раз всем, уважаемые коллеги. В центре нашего внимания сегодня развитие отечественной космической отрасли на долгосрочную перспективу. Обращение к этой теме всегда особая ответственность перед первопроходцами космоса, перед теми людьми, которые задали для нас высочайшую планку. Совсем недавно, 12 апреля, мы все вместе отмечали День космонавтики, день, когда в космос полетел первый человек, и этим человеком был наш соотечественник Юрий Алексеевич Гагарин. Память о его подвиге и сегодня объединяет все поколения наших граждан. Хотел бы еще раз поздравить с прошедшим праздником, с Днем космонавтики, и ветеранов отрасли, и космонавтов, и военнослужащих военно-космических сил России. Поблагодарить за труд всех работников государственных предприятий, частных космических компаний, у нас такие тоже, слава богу, появились, научные организации, сотрудников научных организаций и вузов, и, конечно, коллектив легендарной Бауманки, где проходят наши совещания. Среди ее выпускников целая плеяда прославленных космонавтов, выдающихся ученых и конструкторов. Лучшие традиции подготовки кадров в наши дни развиваются, приумножаются. Причем, вот как мы посмотрели, и в новом кампусе здесь создаются современные условия для получения востребованных компетенций. Конечно же, такие проекты будем реализовывать и в других городах России. Вот, может быть, вы обратили внимание, состоялся такой короткий разговор сейчас в ходе знакомства с Бауманкой и со студентами, аспирантами вуза. Я прошу правительство и Роскосмос самым внимательным образом отработать прозвучавшие в ходе беседы предложения. У ребят много хороших идей, они понимают задачи, перед которыми отрасль стоит, считают, что вклад молодежи в реализацию космической программы должен возрасти. С этим трудно не согласиться. Я прошу еще раз поддержать эти идеи. В этой связи хочется напомнить, я уже говорил про космонавтов, там целая плеяда космонавтов, она из Бауманки вышла, целый экипаж, по-моему, был сформирован в свое время, да, из выпускников, научных сотрудников. Но напомню, что и Королев также был студентом Бауманки. Здесь он не только учился, но и сконструировал модель легкомоторного самолета в качестве дипломной работы, а потом, как известно, 3 десятилетия спустя вместе с командой единомышленников обеспечил первенство нашей страны в космосе. Так что традиции здесь такие серьезные, фундаментальные. Сегодня наши планы в этой важнейшей сфере должны соответствовать историческому статусу нашей страны как передовой космической державы. Нужно обязательно наращивать потенциал отечественной космонавтики, чтобы она являлась флагманом, одной из ключевых движущих сил всего нашего национального развития, технологического обновления экономики и повышения качества жизни граждан. Именно в такой логике в октябре 2023 года мы говорили о необходимости разработать комплексный, системный национальный проект в сфере космической деятельности. Он призван охватить все важнейшие для России направления от создания собственных многоспутниковых группировок различного назначения и национальной орбитальной станции до программ изучения дальнего космоса. В марте на встрече с руководителем Роскосмоса Дмитрием Владимировичем Бакановым, вот здесь находится тоже, будет выступать, мы договорились, что новый нацпроект будет утвержден в самое ближайшее время, с тем, чтобы в рамках подготовки федерального бюджета на 2026 и на последующие годы до 2028 обеспечить его финансирование в полном объеме. И сегодня прошу рассказать о том, как идет работа над этим ключевым элементом нацпроекта. Уважаемые коллеги, на какие принципиальные вопросы, считаю, необходимо обратить особое внимание? Прежде всего, нацпроект должен предельно четко и конкретно сформулировать как ближайшие, так и долгосрочные цели космической программы России. Это позволит уже сейчас, без промедления, поставить предметные задачи перед наукой, системой образования и подготовки кадров, а это, подчеркну,
ключевые составляющие реализации всех проектов технологического лидерства. И, конечно, нужно обозначить понятные инвестиционные ориентиры для технологических компаний. Так, вместе с бизнесом уже на горизонте 2030 года предстоит сформировать целую индустрию, сформировать целую индустрию космических сервисов связи, навигации, получения и анализа спутниковых данных. Разумеется, чтобы гарантировать качество, доступность таких продуктов и услуг, у нас должны быть собственные передовые конкурентоспособные решения. В этой связи, считаю, безусловно, необходимо в рамках профильного нацпроекта обеспечить поддержку отечественных вузов, научных организаций, конструкторских бюро, частных компаний, о которых я уже упоминал, и которые работают над платформенными решениями для многоспутниковых группировок. Речь идет в том числе о создании методов математического моделирования и обработки данных, приборной и компонентной базы, оптического оборудования, а также технологий, нацеленных на существенное снижение стоимости космических запусков. Еще одна важная тема – отечественная ядерная космическая энергетика. В рамках нацпроекта необходимо обеспечить качественный шаг вперед в ее реализации. Имею в виду создание электрореактивных двигателей, других систем, необходимых для автономной работы на различных космических объектах. На первый взгляд, то, о чем сейчас говорю, кажется задачами будущего. Но на самом деле по этой тематике в практической плоскости активно работают все ведущие космические державы. И добавлю, что созданные еще советскими учеными ядерные энергетические установки уже эксплуатировались на орбите. И на современном этапе, с учетом передовых материалов, новых технологий для реализации таких сложных проектов открываются качественно иные, принципиально новые, большие возможности. Безусловно, лидерство России в этой сфере нужно наращивать и дальше. В этой связи предлагаю сегодня обсудить основные параметры работы по созданию космической системы со специальной электростанцией и так называемого космического буксира, транспортно-энергетического модуля на базе ядерной энергодвигательной установки. Это масштабные программы, которые реализуются при ведущем участии Роскосмоса, Росатома и Курчатовского института. В этой связи добавлю, что важнейшим направлением национального проекта по развитию космической деятельности должны стать фундаментальные исследования дальнего космоса. У России здесь есть серьезные заделы, развернуты значимые программы. Прежде всего, это орбитальная обсерватория «Спектр-РГ», настоящая космическая лаборатория, которая составляет детальную карту Вселенной. Напомню также, что Россия обладает уникальными научными школами в области изучения Луны, Марса и других планет. Так, например, отечественную технологию посадки автономных космических аппаратов, я упоминал сегодня и на встрече с ребятами, на поверхность Венеры до сих пор не смогли воссоздать или скопировать нигде в мире. Сколько там, я вот вспоминал, 500 градусов, по-моему, да? 450. Сколько? 450. Ну, и 70, да, 70 атмосфер. Округляем, почти 500. Да, но во всяком случае никто пока не воспроизвел это. Я прошу и президента Российской академии наук Геннадия Яковлевича Красникова обстоятельно рассказать, какие научные направления планируется включить в национальный проект, какие задачи перед собой нужно ставить и какие дополнительные решения необходимы для их успешной реализации. Уважаемые коллеги, мы с вами хорошо понимаем, что любые космические проекты всегда сложные, требующие значительных финансовых вложений. Но они жизненно необходимы России как большой и суверенной страны, если мы такой хотим оставаться и в таком качестве развиваться дальше. Подчеркну, важно определить понятные, стабильные источники финансирования отечественной космической программы. Потому что от того, что мы в ближайшие годы сделаем в сфере космоса, зависит наше развитие на десятилетия вперед. При этом получаемые научные знания, технологии должны обязательно конвертироваться в передовые разработки для достижения национальных целей, для освоения Арктики, наращивания обороноспособности страны. В целом, космический нацпроект
призван стать одним из сквозных, интегральных для всех национальных проектов технологического лидерства, ускорять практическую реализацию многих принципиально новых технических решений, в том числе передача информации с применением квантовых, фотонных технологий, двигать развитие в нашей стране робототехники, передовых материалов, микроэлектроники, био- и медицинских технологий, форсировать создание и развертывание беспилотных систем. Добавлю также, что технологические достижения России, прежде всего в области изучения дальнего космоса, могут стать нашим весьма значимым вкладом в международные программы, и мы открыты к такому сотрудничеству, готовы реализовывать совместные проекты. Обязательно будем обсуждать форматы взаимодействия с нашими партнерами и из других космических держав.